красота, лепота. О, река. Наш черепечка такая же. Ну, на другой берег, походу, не перебраться просто так. Симочка нет, конечно. Блин, залезать неохота. Причем, что можно перебраться, если перепрыгнуть. Вот такие дела. Вот, прибыл на место. Пока все раскидал. Вон, какая полянка, непонятно, выстрелили или не выстрелили. Или просто так. Странно, странно. Но место прикольное. Вон тут внизу река. Река Теча называется. Впадает в Малую Березу или Большую Березу. И потом уже в Угру. Птички поют. Рыбка плавает. Хотел перебраться через Течу на ту сторону. Доехать до Угры. И не получается. Там широкая река. Брода не видно. Велосипедом вообще нереально переплыть. Вот так вот. Сейчас буду располагаться. Может, за грибами схожу. Что еще надо? Это, дрова нужны, костерчик разжечь. Тут как раз вообще хорошее место. Ничего не сгорится рядом. Не жарко пока что. Ну все. О, дождик пошел. Нормальный такой сильный. Прям успел в палатку запрыгнуть и все вещи забросить. Наверное, скоро закончится дождик. Надо дрова, пойдем. Надо что-нибудь приготовить на пятерке.